Moja propoved сегодня очень простая. Я проповедую на теме «Христос умер и воскрес». Вы скажете, сегодня не Пасха. Но мы на этой неделе, вы знаете, Бог явил мне Христа Иисуса, так как я его никогда не видел. И пока я буду проповедовать в этой церкви в течение месяца, я буду проповедовать только об Иисусе. И это изменит нашу церковь. Иисус что-то сказал однажды. Когда меня вознесут с земли, когда меня вознесут, когда меня поднимут, я притяну весь народ к себе. Когда меня вознесут, я притяну людей к себе. И это то, что Бог будет делать. В течение этого месяца и последующее, мы будем хотя бы раз в месяц, мы всегда будем просто уделять внимание Иисусу. Найти время для Него, найти время благодарить Его, найти время любить и влюбляться в Него. Я хочу приветствовать пастыря, который у нас на служении сегодня. Я рад вас видеть. Пастор из Львова. Аллилуйя. Слава Богу. Мы рад вас видеть. Пастор из Гадиши. Как? Калиш. Ивано-Франковская область. Рады вас видеть. Аллилуйя. Слава Богу. И, конечно, пастор Владимир. Слава Богу. Давайте будем читать, пожалуйста, с первого послания Коринфянам. 15 глава. Первые по 4 стихи. Первое послание Коринфянам. Я вижу, что есть места в зале еще, так что если вы не нашли место, можно найти место. Еще есть место в зале. Первое послание Коринфянам. 15, 1, 4. Напоминаю вам, братья, Евангелие, которое я благовествовал вам. Напоминаю вам Евангелие, которое я благовествовал вам, которое вы и приняли, в котором и утвердились. Вы знаете, не то, что они не слышали это Евангелие никогда. Они слышали это Евангелие, они приняли Евангелие Иисуса. И они даже больше того утвердились Евангелие Иисуса Христа. Но несмотря на то, что они приняли, несмотря на то, что они утверждены уже в Евангелие Иисуса, Евангелие Иисуса, все равно Петр говорит, я хочу напоминать вам об этом Евангелие. Евангелие говорит об Иисусе. Раскрываем нам Иисуса. Кто такой Иисус для нас и кто Иисус хочет быть через нас. Второй стих говорит, которым и спасаетесь, если преподанное утверждаете, удерживаете так, как я благовествовал вам. То есть этим Евангелием вы спасаетесь, если преподанное удерживайте так, как я благовествовал вам. Если только не тщетно уверовали. Что он имеет в виду? Читаем дальше. Ибо я первоначально преподал вам, что и сам принял, то есть, что Христос умер за грехи наши, по Писанию, и что Он погребен был, и что воскрес третий день, по Писанию. Очень просто. Очень просто. Все, о чем Он говорил, то заключается только в одном. То, что Христос умер за грехи наши,
по Писанию, и что он погребен был, и что воскрес третий день по Писанию. Это простая истина о смерти Иисуса Христа, о его погреблении и о его воскресении изменила всю историю человечества. Вы слушаете меня? Эти простые истины, эта простая истина изменила всю историю человеческой на истории и существования. Но что оно обозначает для тебя лично? Смерть Иисуса, его погребление и его воскресение. Это особенно актуально для нас с вами, если мы особенно готовимся принять водное крещение в субботу. Вы должны конкретно знать в своем разуме, в своем сердце и в своем духе и быть укоренены в том, что воскресение, смерть, погребление и воскресение Иисуса не является историей для вас. Это не должно быть только рассказ для вас. Это не просто должно быть то, что вы слышали и во что вы уверовали, потому что кто-то говорил. Это должно быть той истиной, которой вы живете каждым днем и каждым часом. Вы должны жить этим истиной каждый день. То есть, смерть Иисуса Христа должна быть видна в тебе каждый день. Погребление Иисуса Христа должно быть показано в тебе лично. Воскресение Иисуса должно быть явлено через твоей конкретной и моей конкретной жизни. Как в практическом виде или в практическом плане Иисус являет его смерть, как ты являешь смерть Иисуса, как ты являешь его погребление и как ты являешь его воскресение. Раскодировать, или как говорится, да, расшифровать смерть и воскресение Иисуса для тебя лично. Ты это должен быть в своем сознании. Ты должен это понять абсолютно, правильно, и ты должен жить этим. Смерть и воскресение Иисуса в моей личной жизни каждый день. Откройте, пожалуйста, к Римлянам 6 главу. То, что вы уже знаете, которое нужно вам напоминать. К Римлянам 6. Будем читать с 3 по 6 стихи. К Римлянам 6, 3 стиха по 6. Неужели не знаете, что все мы, крестившиеся во Христа Иисуса, смерть его крестились? Неужели не знаете, что все мы, крестившиеся во Христа Иисуса, смерть его крестились? Итак, мы погреблись с ним крещением в смерть. Это значит, ты участвуешь в смерти Иисуса. И я участвую в смерти Иисуса. Дабы, как Христос воскрес из мертвых славою Отца, так и нам ходить в обновленной жизни. Ибо, если мы соединены с Ним подобием смерти Его, то должны быть соединены и подобием воскресения. Зная то, что ветхий наш человек распястым, чтобы упразднено было тело греховное, дабы нам не быть уже рабами греху. Это говорит нам две вещи, на которые я бы хотел уделить наше внимание сегодня. Первое. Его смерть стала твоей смертью. Смотрите на меня. Ты мертв. Ты умер.
Ve, miot ve. Este vyprijali Isusa. Mnogie ljudi, jest mnogie drugie ljudi, которые принимают Исуса и приняли Исуса, и я молю Богу, чтобы Он совершил это чудо среди вас сегодня. Есть многие из нас, которые мы ходим в церковь, но мы не мертвые. Мы еще не принимали участие в смерти Иисуса. Мы приняли Иисуса, мы получаем от Него шоколадки, мы видим Его руки, но мы не видели Его сердца. Мы ходим в церковь, потому что Он дает нам благословение. Но смерть еще не умерли. О какой смерти речь идет? Слушайте внимательно. Речь идет о том, что как вы пришли из мира, вы себе знаете, как вы жили раньше. Женщина, не спите, смотрите на меня. Вам это нужно слушать. Вы приходите к Богу одним. И о чем мы говорим сегодня? Мы говорим о том, что таким, как вы пришли в церковь, вы не должны продолжать такими же. Вы приходите в церковь, чтобы умереть. Кто-нибудь поднимите, пожалуйста, на сцену ко мне быстренько. Как тебя зовут? Вова. Вова пришел в церковь, так как он жил, и покаялся в своих грехах. Конечно, после покаяния почти все изменяются. Но это еще не значит смерть. После покаяния, да, Иисус собрал вредные привычки. Но это еще не значит смерть. Он пришел таким, у него было много хорошего в жизни и много плохого. Но когда он принял уже теперь Иисуса, делал шаг и принял Иисуса. На этом старом месте, каким он пришел, Бог ожидает, чтобы там он умер, таким, как он пришел. Чтобы он больше уже не жил и не являлся, и не был видным людей так, как он был. Чтобы после этой встречи с Иисусом, чтобы он не только умер, но чтобы он был погреблен, и чтобы абсолютно новый человек стал в его облике. Пишу вам об этом, чтобы напоминать вам то Евангелие, которое мы слышали и передали вам о смерти Иисуса. Смерть Иисуса должна стать твоей смертью. Забудь о твоего «я». Многие из нас, мы приходим к Богу, мы сохраняем свое «я». «Я» плюс Бог. «Я» плюс Иисуса. Плюс Бога. «Я» плюс воскресное служение. «Я» плюс молитва. Библия говорит, это не то, что Иисус хотел видеть в тебе. Он не рад, когда ты так поступаешь. Цель, почему Иисус умер, заключается в том, чтобы все, которые придут к Нему, могли умереть для себя, и чтобы вместо них Иисус, который умер, который посеял свою жизнь, чтобы Он мог жить в этих людях, которые пришли к Нему. Ожидается, чтобы Он умер, и когда Он умрет, и когда Он восстанет, чтобы Он восстанет уже не Вова, но чтобы Он восстанет уже Вова во Христе Иисусе. Это значит, что это значит? Это значит, внешне, вроде бы мы еще видим Вова, но внутри уже не Вова живет. Внутри суд человека есть его дух. Чтобы суд жизни Вовы уже был Иисус. Только таких людей Бог употребляет. Люди, которые умерли. Когда ты умер, тогда Бог, Иисус Христос, мог явить себя в тебе. Только после того, как ты умрешь,
Posit avocat for you licht dat gaat preach nou bogu tak te preachou so we te fotos op bil miotfon to gaat da it for je miotva mesta vos tanit vos cresce va Krista ludi budut vide tibia for yo tela to sabe nos nutri adu je nu vidiat tibia ini astani slet atebe so shanu vidiat li anu vidiat lish Isusa. Тогда только в этом случае Иисус, ты станешь устами Иисуса. Иисус начнет говорить через тебя. Тогда твои глаза станут глазами Иисуса. Тогда твои руки превращаются в руки Иисуса. Потому что ты умер, тот, кто там Иисус. Он будет тебя направлять и проявлять тебя. Вот почему Иисус ушел, слушайте меня, так, чтобы каждый верующий мог иметь Иисуса с собой и в нем. В себе и с собой. Поэтому смотри на себя сейчас и опустошай себя, убери себя с трона. И представляй, что сейчас в этом храме, в этом хижине живет теперь Иисус. Тогда ты не будешь бояться молиться за больных. Тогда тебе уже не будет страшно благовествовать. Потому что не ты уже это делаешь, ты мертв. Теперь тебе не будет стыдно прославлять Господа, или танцевать, или сделать себя посмешищем. Люди, которые стесняются, это делают, это потому что они еще не умерли. Они еще там. Но когда тебя больше там нету, ты все делай то, что угождает Бога, ты не обращай внимание на то, что люди делают, или то, что люди говорят, тебя не болит за это, потому что тебя уже нет на месте. Это то, что мы называем его смерть, стала твоей смертью. Умер ли ты сегодня, или ты еще на троне твоей жизни? Проще сегодня, дорогие мои, быть мертвым. Для себя, таким, как вы пришли, просто говорит: Господь, все, сдаюсь. Тогда вы не бойтесь за свою репутацию Божью. Не, никогда в жизни. Не я, причем я тут. Тогда вы больше не бойтесь о твоей будущем, о твоей завтра. Не я живу, теперь я уже умер. Моя завтра — это Иисус. Моя настоящая — это Иисус. Я хожу с Иисусом. Я двигаюсь им. Я существую им. Я сплю с ним. Иисус. О, Иисус, Иисус, Иисус. Представь себе, что Иисус тебе. Он не есть материя, он есть дух сейчас, дух святой. И он является тот же самый сегодня, как и вчера. Когда ты будешь, когда его смерть станет твоей смертью, тогда людям не будет тяжело жить с тобой. Тогда никто не будет жаловаться, что он с тобой разговаривает или с тобой столкнулся. Тогда каждый, кто столкнулся с тобой, будет благословленный. Когда ты будешь говорить, это слова сбиваются. Потому что ты видишь, ты говоришь не как от себя, но ты говоришь как от лица Иисуса. Дорогие мои, я познакомился с Иисусом на этой неделе по-новому. И я молюсь, чтобы это откровение стало вашим откровением. Целый месяц я буду проповедовать об Иисусе. Иисус будет менять нас. И многие из нас будем Богом употреблены, чтобы делать величайшие чудеса, чтобы даже воскрешать мертвых. Потому что мы будем знать, что это не мы, но Иисус. Его смерть. Пускай будет вашим сердцем. О чем мы проповедуем? Иисус, который умер и воскрес. Когда он умер, Сандей, который моя мама родила, он тоже умер. Его смерть является моей смертью.
Каждый раз, когда я думаю об Иисусе, каждый раз, когда кто-то говорит о смерти Иисуса, это напоминает меня о своей личной и собственной смерти. О том, что я сам мертв. И этот процесс смерти для нас в духовном мире, это не процесс, это событие, совершенно мгновенно. Но в тебе, каждый день ты должен умереть. Каждый день ты должен превратить это в действительность в твоей жизни. Напоминать себе об этом. Почему? Потому что твой разум был программирован по-другому раньше. Тебе надо обновлять это тем, то, что есть, ты есть сейчас. Ефесянам 4 главу. Откройте Ефесянам 4. 22 по 24 стихи. Ефесянам 4, 22 по 24 стихи. Отложить прежний образ жизни ветхого человека. Алло? Почему ветхий человек? Когда речь идет о ветхом, это значит, речь идет о прошедшем, о старом. Это значит, есть новое. Дорогие мои, то, что называется ветхий, это та личность ваша, которая умерла со Христом. Многие из вас, дьявол, пытается со всякой усилием воскресить вашего ветхого человека через ваше сознание и разум. Но вы знаете, вы просто скажете, я мертв со Христом. Его смерть, я был там. Это ветхий человек полностью, остатки от старого, от ветхого человека, я отлагаю. Библия повелевает нас, чтобы мы отложили остатки ветхого человека каждый день. И уже, это же из прошлого еще. Я отлагаю это. Все, мертв. Место погребления. Отложи прежний образ жизни ветхого человека. Из левающего в обольстительных похотях. Как тебе знать их? В обольстительных похотях. Амин. 23 стих. А обновиться духом ума вашего. Обновиться духом ума вашего. Проблема не в том, что вы не умерли иногда. В духовном мире это уже совершено, но многие не умерли в своем сознании, ума своих. Так что это то, что я хочу, чтобы донести до вас сегодня, дорогие. Убеди себя. Убеди свой ум, обнови свой ум, что это уже не ты живешь, но Христос теперь живет в твоем теле, через тебя, в твоем хижине. Проблема свой ум в том, что твой ум накапливал эту информацию в течение жизненный опыт. Поэтому тебе приходится каждый раз ставить ум на место и себе напомнить о том, что нет, тот человек больше ничего, я больше не хочу о нем вспоминать. Сейчас, если я буду говорить, это уже не я, это уже не тот человек, это уже Христос говорит через меня. Если я поднимаю руку, это рука Иисуса. Если я открываю глаза, это глаза Иисуса. Я вижу, как Он видит. А поэтому это тоже называется обновить духом ума вашего. 24 стих. И облейся в нового человека. Как одержать победу над мыслями и чувствами. Поэтому я написал эту книгу. У нас эта книга сейчас, по-моему, продажа должна быть. На продаже есть такая книга «Победа над мыслями и чувствами». Чтобы ваш ум не господствовал, чтобы вы могли жить в реальности того, кто вы есть сегодня. 24 стих. И облейся в нового человека. Ты умер. Вы помните Володя? Он Володя уже умер. Кто жив сейчас в нем?
Обновляться, Библия говорит, и облейся в нового человека. Новый человек — это кто? В ком? Вы уверены об этом? Вы можете сказать, что Иисус Христос в вас? Как Он проявляется? Нам не надо, вы знаете, многие из нас мы сражаемся с грехом. С грехом. Мы стараемся себе убедить, себя переделывать. Нам не надо это делать. Надо просто знать, что я мертв. И что Христос живет во мне. И все то, что тебе надо делать, это позволит Иисусу проявить Его жизнь, жить через меня. Просто Он вас позволит Ему жить. Не диктуйте Ему. Позвольте Ему жить. Как это позволит Ему жить? Посмотрите, как Он жил в Библии. Как Он изучайте Иисуса. Если я сделаю обновлять свой ум, изучайте Иисуса. Подражайте Иисуса. Как Он говорит? Говорит так. Как Он ходил? Ходит так. Что Он делает? Подражай Иисуса. Изучай Иисуса. Тогда Он начинает проявляться автоматически через тебя. Теперь ты будешь знать просто, что Иисус живет во мне. Но практически Он начнет действовать через тебя. Это понятно? Когда Иисус уже начнет жить через тебя, Библия говорит, что Иисус жил без греха. Он имеет праведность. Эта праведность начнет излучиться через тебя. Когда Иисус живет через тебя. Если тебя надо чудеса и знамения, когда ты изучаешь Иисуса, подражаешь Иисуса, Он начинает жить и проявляет Его чудеса и знамения через тебя. Когда ты молишься, знаешь, что Он возле тебя сейчас. Ты просто общаешься с Ним в молитве. Когда ты приходишь перед обстоятельством и проблемой, и горе, ты знаешь, что это уже не я стою перед этой проблемой, Иисус стоит перед этой проблемой. Как Иисус делает обычно, Он говорит, немного слов, не сколько слов только. На тебе, выйди отсюда, уйди отсюда, исцелись, просто. Без проблем, без сражения, просто. Тогда ты видишь, что тебе надо себя разочаровать или быть беспомощным, просто надо делать как Иисус. Позволь Иисус, который в тебе, выпустить это слово. Аминь. Давайте посмотрим дальше. И облейся в нового человека, созданного по Богу, праведности и святости жизни. Чтобы обновлять свой ум, это значит вкладывать свой ум качество того человека, который вы теперь есть. Если тебя подменили, поставили на твое место другого человека, чтобы знать, как поступать правильно, надо изучать качество этого человека, правда? Надо изучать качество Иисуса. Ты должен быть Иисус. Ты несешь Иисуса. Ты должен проявлять Его. Поэтому Он ушел. Чтобы Он мог быть во всех нас одновременно. И проявляться через всех нас одновременно. Разные места. Знай, что Его смерть стала твоей смертью. И если, давайте будем честны с самим собой. Если вы чувствуете, что вы еще не мертвы, вы еще не умерли. И придите домой однажды, просто закройте свои двери и говорите, Господь, я ищу умереть полностью. Я ищу, чтобы мой старый человек, мой сынды, который я ищу просто забыть всякий след об этом человеке. Я ищу теперь начинать жить тебе. Я ищу, чтобы Иисус, ты начал жить во мне. Не я начал жить, а ты начал жить во мне. Только ты сияй через меня, Иисус. Начни твою жизнь, возьми меня. Я не буду стараться, я не буду напрягаться, я только подаюсь тебе. Изучай Иисуса. Изучай Иисуса. И види себя возле Него. Когда я читаю теперь в Библии об Иисусе, я вижу, Он жив во мне. Вот что Он делает. Вот Он. Я, это я. Потому что Он во мне теперь. Он живет в моем теле. Вот, я тоже делаю. Это то, что я буду делать. Это то, что я делаю. Что такое христиане? Маленькие Христа. Это первый урок. Вторую истину, которую мы хотим учить в том, что смерть и воскресение Иисуса, это
то, что его жизнь стала твоей жизнью. Аминь. Его жизнь, жизнь Иисуса стала твоей жизнью. Римлянам, давайте вернемся туда. 6:4-5. Римлянам 6:4-5. Итак, мы погребли с ним крещением смерть, дабы, как Христос воскрес из мертвых славою Отца, так и нам ходи в обновленной жизни. Ибо, если мы соединены с ним подобием смерти его, то должны соединены и подобием воскресения. Мы уже знаем, что мы соединены с ним, мы умерли с ним подобием смерти его. Библия говорит, таким же образом мы должны быть соединены с ним подобием воскресения. Зная то, что ветхий наш человек распят с ним, чтобы упразднено было тело греховное, дабы нам не быть уже рабами греху. Когда грех дает о себе знать в вашей жизни, знаете, что вам надо говорить ему? Та часть, моя часть, я, который грешил раньше, я был погреблен с ним. Я был мертвый с Иисусом. Вот там на кресте, вот там он моя плоть лежит, который грешил, этот умер. И вообще уже погреблен. А я теперь, это моя жизнь теперь, это жизнь Иисуса. А Иисус, он смотрел, он просто любил все и ненавидел только грех. Он любит грешника, но он ненавидит грех. Поэтому я, как Иисус, начинал, вы знаете, когда Бог это открыл мне, я начинал развивать у себя ненависть к греху. Потому что я уже не живу. Иисус живет. А как он относится к греху? Библия говорит Евреям 1:9, что он возненавидел грех и возлюбил правду. Поэтому Бог его помазал больше, чем его соучастников. Аминь. Поэтому, если Иисус живет во мне, значит, мое настоящее я во Христе Иисусе ненавижу всякий грех. Аминь. Я просто ажу как Иисус. И я говорю, Иисус проявил эту ненависть к греху через меня. А я люблю правду, как Иисус любит правду. Это моя жизнь теперь. Жизнь во Христе Иисусе. То, что я делаю сейчас, я уже не переживаю. А сам то, что будет за мной завтра. Когда я уже не живу, как я могу переживать? Ты говоришь, что у тебя есть жена, у тебя есть семья, у тебя есть это. Если Иисус заботится о своих учениках, не только 12, но и питал 5000 человек. И это Иисус живет во мне. Еще как он будет кормить. Еще как он будет обеспечивать. Ты говоришь, что неужели не надо будет работать? Почему кто тебе сказал? Иисус работал. Он работал даже не в офисе, он работал столером. Он не был ленивым человеком. Изучать, поэтому нужно изучать Иисуса полностью. Изучать его и быть как он. Не стараться просто от себя, но позволить Иисусу жить через вас. Его жизнь сейчас становится вашей жизнью. Что такое жизнь Иисуса? О, жизнь полна чудеса и знамения. Твоя жизнь сейчас полна чудеса и знамения? Если нет, что-то не достает. Начни позволить Иисуса жить через тебя. Что такое жизнь Иисуса? Жизнь полна праведности и святости. Твоя жизнь полна сейчас праведности и святости? Если нет, просто позволь Иисусу жить через тебя. Что такое жизнь Иисуса? О, это жизнь, которая постоянно общение с Отцом. Твоя жизнь такая? Постоянно общение с Отцом? Если не так, просто похорони твоего ветхого человека, изучай Иисуса и позволь Ему проявляться через тебя. Галатам 2. Галатам 2:20. Каждый день вам надо себя продолжать напоминать об этой истине. Смерть и воскресение Иисуса. Во мне. Его смерть есть моя смерть. И его жизнь, моя жизнь теперь есть его жизнь. Моя жизнь теперь есть его жизнь. Я уже умер.
Тепер я не живу, он живет. Просто через меня. Пускай эта истина войдет в вас полностью. 20 стих. Апостол Павел узнал эту истину. И он жил этим истиной. Это истиной. И я молюсь, чтобы Бог открыл нашим глазам. Чтобы мы тоже знали эту истину. И жили по нему. Послушайте, что Павел говорит. И уже не я живу. Вы слушаете? Уже не я живу, но живет во мне Христос. Во мне. Что такое мне? Если уже не я живу, тогда что он имеет в виду, когда он говорит мне? Он имеет в виду своя плоть, свое тело. Значит, уже не я живу, но живет Христос в моем теле, получается. То есть уже не я живу, но Христос живет в моем теле. Не я, уже Христос. Почему необходимо, чтобы это было так? Потому что Иисус продолжает жить сегодня. Но он есть дух. Ему необходимо материально это самое, чтобы контактироваться. Этот мир не видит духа, правда? Они не видят дух. И чтобы они не могли видеть Иисуса. Поэтому Иисус входит в материю, плоть, чтобы проявить себя через вас. Но пока вы будете думать, что это я живу, просто приглашаю Иисуса иногда, тогда вы будете продолжать жить. Но если вы будете каждый день освободиться от себя, от своего ветхого человека и убедить себя и знать в своем разуме, что уже не я живу, но он уже живет через меня теперь, тем больше Иисус будет проявлять свою жизнь через вас. Слушайте сюда внимательно. Всех людей, кого Бог употребляет могущественно, это потому, что они осознали эту истину. Тебе не надо поститься, чтобы Бог тебя использовал. Тебе не надо молиться слишком много за это. Тебе просто надо позволить Иисусу проявить себя, жить через себя. Тебе просто надо знать это, что ты уже все. Твое время, когда ты сам диктовал, там решал, все уже прошло. Теперь он. Когда тем больше ты отдаешь ему возможность, это проявляется через тебя, тем больше победы у тебя в жизни. И тем больше ты можешь другим еще помочь жить целонаправленной жизнью. Павел, откуда его секрет? Почему он добил такой успех? Потому что он позволил Иисусу явить все это через него. Он говорит, уже не я живу, но живет во мне Христос. Живет в моем плоти, в моем теле, в моей плоти Христос. А что ныне живу во плоти, то живу верою Сына Божия, возлюбившего меня и предавшего себя за меня. То, что я живу сейчас, это уже Христос верою я живу, что Он живет во мне. Аминь. Закройте свои глаза, преклоните свою голову. Смерти и воскресения Иисуса. Его смерть должна обозначать твою смерть. О, Иисус. Скажи ему, пригласи его, чтобы он начал полностью жить через тебя и проявлять его настоящую жизнь тебе. Ты умер на репутацию, престиж, что люди будут обо мне думать, на переживание завтрашний день, я уже умер, это уже мне не касается. Теперь моя жизнь стала его жизнью. Его жизнь стала моей жизнью. Иисус, просто скажите ему, возьми полный контроль, все, отдаю, все, возьми. Но для этого вам надо обновлять свой разум также. Изучать Иисуса, подражать Иисуса, ходить, как Иисус ходит. Поговори с ним, он возле тебя, он тебе все равно. Держи его за руку. Библия говорит, что держу вас за правые руки. Смотри ему в лицо и говори просто ему это. Он ближе друга,
Bleach de radnoy materi. Nada просто его видеть. Осознай его, дорогие. Осознайте Иисуса. Он здесь, возле тебя. Его смерть целотмертью твоего ветхого человека. Твоя настоящая жизнь должна отражать его жизнь. Господь Иисус, когда ты учишь слово, становится плотью. Слово животворяет. Я верю, что ты уже учил нас сегодня. Я молю тебя, Господь, во имя Иисуса, чтобы это слово стало счастью нас. Молю, чтобы это слово стало счастью вас. И чтобы вы начали жить жизнью Иисуса. Чтобы жизнь Иисуса начала отражать через вас. Чтобы вы начали позволять Иисусу жить через вас. Во имя Иисуса. Господь, так как ты ходил здесь на земле и творил великие вещи, ты еще ходишь, но в нас и через нас мы будем тебе позволить двигаться и совершать твои дела через нас. Возьми полную свободу и начни проявлять себя в полной мере через каждого члена этой церкви. Помоги